ты, что комнату снимаешь у хозяйки, у вдовы, но с неугасшим еще сексом. Ты обязан погулять с ее собачкой, даже если только начал новый стих. В этой комнате, где стул, кровать и плесень, неуютно в ней особенно сегодня. В то окно, что круглый год глядит на север, птица белая зимы стучит всю ночь. Можешь чай ты заварить себе хотя бы? Можешь девушку позвать себе позволить? Навещала ли тебя мать здесь хоть однажды в этой комнате, где сверху смотрит страх? Твои рукописи здесь не ворошат ли? Не ворчат, что слишком много жжешь ты света? О пустых твоих бутылках из-под водки говорит, небось, хозяйка каждый раз. Это комната и крепость, и изгнание. Это башня над добром и злом, над жизнью. Ты не пробуешь бежать из этой башни, где немых углов четыре. Пятый. Смерть. Łzy. Płaczemy w ciemnym przedpokoju, w którym nikt kandelabra nie zapalił. Płaczemy o tym, że na sąsiednim dachu śnieg się stopił. Płaczemy o młodych, o wiosennych brzozach, o niemilknącym dzwonie w cieniu. Płaczemy jak dzieci o wszystkich odgłosach w majowym dniu. Drogę łzami tylko oznaczamy w urzeczonym świecie nieznaczonym losami. I nad zmarzniętym kotkiem rozpaczamy, jak nad nami. Wszystko zabrano, i spokój, i milczenie. Kochany, z serca dużo wziąłeś, ale nie umiałeś zabrać na pożegnanie kilku zaledwie łez.